Отвечаю на часто задаваемый вопрос в комментариях. Почему же фен лучше для волос, чем естественная сушка? Дело в том, что волосы в мокром состоянии очень уязвимы, а значит больше вероятность их травмировать. Также при долгом высыхании чешуйки кутикулы размягчаются и приоткрываются, что делает волосы слабыми и ломкими. Но и при сушке феном есть нюансы. Во-первых, всегда используем термозащиту. Моя же еще с морской солью, поэтому текстурирует волосы и добавляет объем. Еще важно сушить не горячим воздухом и по направлению роста волос. Таким образом, чешуйки кутикулы закрываются и волосы становятся более гладкие и послушные. А чтобы и твоя сушка феном была безопаснее, артикул на термозащиту в описании.